Знаете ли вы, что в 1958 году США провели ядерное испытание под названием «Ваху»? Эта подводная бомба взорвалась на глубине 150 метров в Тихом океане. Взрыв создал гигантскую водяную колонну высотой более 800 метров и вызвал мощную ударную волну, распространившуюся на сотни километров. Опыты Ваху показали, как подводный ядерный взрыв может разрушительно воздействовать на корабли и подводные лодки, а также создавать радиоактивное загрязнение. Эти результаты помогли военным лучше понять последствия ядерного оружия в морских боях и разработать новые стратегии защиты. Подпишись, чтобы такого контента стало больше.